Приветствую вас, и да, отец может сложить свои дочерей губы, если так он воспитан, и так привык целовать. И он в этом, скорее всего, ничего плохого, дурного не видит. Для него это совершенно нормально. И в его контексте ничего неестественного, неприличного, аморального подобное действие не несет. Но если вам не нравится, вы можете брату ему об этом сказать. То есть сказать, что вам неприятно, целоваться с ним губы. И если ваш папа любит вас, то он этого делать не будет. Что касается сидения на коленях, то здесь тоже момент такой, что ничего страшного в этом нет. Инцестом считается именно сексуальное домогательство, действие сексуального характера и половой акт с родными. Ничего этого ваш папа не делает, соответственно, подозревать его в инцесте и говорить о том, что он испытывает к вам какую-то нездоровую страсть, нельзя. Другое дело, что можно с ним вот лично переговорить и выяснить все, сказать, что вот, ну, вам неприятно, что у вас, например, другой взгляд на поцелуй губы, и что вы воспринимаете его по-другому. Тем не менее, лично я знаю людей, которые любят целоваться в губы. Да и вы, наверное, тоже. Знаете, например, Брежнев целовался в губы с мужчинами. И по логике вещей его можно назвать, наверное, гомосексуалистом. Но тем не менее, он таковым не являлся. Это просто привычка у человека такая. И все. Поэтому не переживайте, пожалуйста, ничего такого у папы вашего нет. Другое дело, что ему нужно сказать. То есть не стесняйтесь высказывать свое недовольство тем, что отец делает. Поверьте, это идет только на пользу вашим отношениям. Только на пользу. Потому что если молчать, то вы будете отдаляться друг от друга. Папа не будет понимать, почему так происходит, будет обижаться и прочее. Ну и зачем вам это нужно? Зачем портить отношения с родным человеком? Не думаю, что вы это то, чего вы хотите. Так что желаю вам удачи, всего доброго. Если какие-то вопросы остались, обращайтесь в личку, помогу. Если вам понравился мой ответ, сделайте его лучшим, пожалуйста, буду благодарен. Я надеюсь, что у вас ситуация разрешится хорошо.